Приветствую всех на канале STP Install. Я по-прежнему Илья, и сегодня снова поговорим о проблеме, которая волнует едва ли не каждого, кто задумывается о шумоизоляции. Стоит заметить, что все наши видео так или иначе освещают вопросы, которые витают в воздухе нашей сферы деятельности, из года в год оставаясь неотвеченными. Мы стараемся делать для вас полезный контент, чтобы вызволить вас из плена заблуждений. Поэтому нам очень важна ваша обратная связь, комментарии, лайки и репосты, чтобы как можно больше людей углубились в тему шумоизоляции. Итак, тема сегодняшнего видео – почему после шумоизоляции появляется дребезг в салоне и как этого избежать. Начнем с того, что скрип и дребезг – явления коварные и очень хитрые. И часто вам может казаться, что дребезжит одна обшивка, а на деле оказывается, что она отражает звук дребезга соседней обшивки или стойки. И самое распространенное явление, когда после шумки вы слышите какой-то дребезг в крыше. Дальше все по классике. Отрицание, гнев, торг и так далее. Но в такие моменты стоит обратить свой взор на специальный подотчетчик, в котором в такт движением кузова двигаются и ваши очки. Разумеется, если достать очки или пресечь их метание внутри подотчетчика, то дребезг сразу уходит. Также происходит и с содержимым подлокотников, бардачков, карманов дверных обшивок. Отдельно отмечу огромную подлость со стороны ремня безопасности, а именно его механизма. Конечно, вам никто не может запретить лезть в механизм и что-то с ним делать, но если бы я мог запретить, я бы запретил. Казалось бы, очевидно, или не очень. Зачастую покупатели, увидев цену на бипласт, задают резонный вопрос. А может, не надо? В одном из наших топов ошибок я уже рассказывал про необработку обшивок и почему это упущение. Если вкратце, то вы лишаете себя 15-мм звукопоглотителя и уплотнителя на обшивках, который прочно фиксирует обшивку на месте, не давая ей шанса подыгрывать в такт динамикам. А еще по контуру обшивки хорошо бы пустить бипласт 5 мм, потому что никто не отменял дополнительную фиксацию клипс. Проще говоря, обработали обшивки, считайте практически на 100% оградили себя от скрипов пластика. По крайней мере, от дверей. А вот и начинаются действительно интересные пункты. Вроде бы все просто. Есть клипса, есть ее законное место. Но что-то происходит загадочное. Возможно, что виной тому ретроградный Меркурий, и клипса не заходит в ответную часть. Автомобиль собирается полностью и уезжает. На первой же кочке клипса окончательно теряет связь с пластиковой реальностью. И начинается третья дребезжащая симфония. Единственное, что может вызвать сложности, если фиксатор клипсы был поврежден. Тогда, конечно, инструкции к действию будут совсем иными. Довольно часто встречающаяся история и, в общем-то, легко исправимая после шумоизоляции или недопускаемая во время нее. Вроде обшивка на месте, но появились какие-то новые зазоры. И вроде бы да бог с ними, но раз деталь не на своем месте, то вы не попали в направляющую. И снова начинается пластиковый дребезг. Не остается ничего другого, как все переделывать. Если составлять топ самых нелицеприятных поступков с автомобилем, то среди первых строчек обязательно затесался бы этот пунктик. Маленький, как одна сломанная клипса. Или парочка, или уже тройка. Счет можно продолжать до бесконечности. Ровно до тех пор, пока пластиковая деталь способна держаться на своем месте. Пускай из 8 клипс остались живых только 2. Главное, что шумоизоляция делалась с любовью. Допускаем тот факт, что поступивший подобным образом человек посчитал себя мудрее инженеров, спроектировавших системы крепления в автомобиле. И ведь правда, четверть клипс – это все равно клипсы. Запомните одну простую вещь. Когда вы слышите скрип или дребезг в обшивке после того, как ее где-то разобрали, велика вероятность, что виновата в этом сломанная или неприкаянная клипса. Самый короткий и крышесносный пункт. До шумоизоляции вы слышали только ужасный гул отовсюду. Из-под колес, от дороги, через двери,
шум ветра под крышей. А после того, как в салоне воцарились тишина и покой, вылез тот самый сверчок, дабы исполнить свое длительное соло. Дальше уже остается полагаться либо на свой слух, либо на человека с профессиональным чутьем. Вам предстоит найти источник скрипа и устранить его. Гораздо легче это дается, если обратиться к профессионалам. Но я вам этого не говорил. Без чего не обходится установка различного доп. Оборудования. Помимо качественного звучания новой акустики, большей защиты от автоугонщиков благодаря новой сигнализации или фиксации происходящего на дорогах новым регистратором. Конечно же, это новые провода, пущенные под потолком, акустические провода, выводимые через двери, и новые блоки, попрятанные в торпеде или под сиденьями. Но если установка была проведена не совсем от души, получаем на выходе какие-то стуки в потолке, дребезг в дверях, стук из-под торпеды или сидений. А зачастую при разборе дверей или крыши обнаруживаются болтающиеся провода без какой-либо фиксации. В торпеде можно отыскать наспех брошенный блок сигнализации, а можно и под сиденьями. В общем, вы поняли, о чем я тут толкую. Выбирайте проверенные сервисы по установке любого доп. Оборудования. Не спешите делать антискрип, может просто нужно закрепить нештатные провода. Буквально недавно приезжал наш клиент, которому полгода назад делали шумоизоляцию. Жалобы были изначально на крышу. После тестовой поездки по кочкам пришли к выводу, что дело в пятой двери и где-то в крыше, в районе багажника. Обработка задней двери не привела ни к чему, разобрали крышу. По прошествии целого дня был поставлен неутешительный диагноз. Шумоизоляции здесь не помочь. Как выяснилось чуть позже, в крыше отошла одна из сварных точек, и рваные края двух плоскостей металла скрежетали друг по другу, не в состоянии вернуть союз былой силы. Вывод такой, что источник скрипа или навязчивого дребезжания практически всегда можно найти, а вот с устранением онных могут быть проблемы. Опять же, вспоминаем про механизм ремня безопасности. Как вы могли понять, причин для возникновения дребезга в салоне великое множество. Виной тому может быть как неосторожность мастера, так и внезапно подошедший к концу срок службы крепежа или всей детали целиком. Как я ранее сказал, это может быть вообще особенность конкретного узла или поломка, требующая решения методом сварки или чего еще поинтереснее. Единственное, что вам точно стоит запомнить, любое подозрение на скрип рекомендуем расследовать со специалистом. На этом полезная информация кончается. Как всегда, рассчитываю на ваши лайки, подписки и особенно комментарии, потому что все вы слышали о капризности алгоритмов YouTube. Если они увидят, что вам интересен наш контент, еще больше людей его увидят. Спасибо за просмотр и еще услышимся.